Будем вместе веселиться, песни петь и танцевать, ведь не только им трудиться, мамам надо отдыхать. Нашим мамам, ласковым, любимым, самым. И бабулям хлопотуням, и сестрам хохотуням, пусть погожий день весенний превратится в день везения. День подарков, день цветов и подмеченных полов, чисто вымытых тарелок и других таких проделок. Даже праздничный пирог маме в радость съесть бы смог. Что? Маме в радость печь бы смог, честно-честно, без обмана. Как сварить с изюмом кашу, заплести косу Наташи, как рубашку отутюжить, приготовить папе ужин. Все на свете знают мамы, все на свете могут мамы. Нашим мамам посвящается программа.